Мы пришли, да, патриоты города Артемовска, мы пришли встретиться с бойцами, поддержать их, поговорить, узнать о их нуждах, проявить свое внимание и заботу к ним. Слуха было очень много, очень страшных, очень этих... Люди, які не сидуть, розпространяють слухи, паніку. Ну лично я, мої знакомые, таких случаев не знаємо, не видели, не слышали. Тобто я вважаю, що їх не було в нашому місті, що армія сюди прийшла не для того, щоб мородір, а для щоб захищати мирних людей. Розуміли, що десь розклад сил, десь 50 на 50, от, і були дуже раді в тому, що люди не бояться свою позицію. А взагалі це очікувано, тому все ж таки, що той же самий Донбас, що це українська земля і дуже багато нормально налаштованих людей. Важливно, що ви вірите тим вещам, які пишуть про батальйон Донбасу. что мы поедаем детей, органы. Даже могу вам по этому поводу сказать мне. Дочка звонит и говорит, деда, что ты там поедаешь маленьких детей? Я говорю, конечно, но только не послушай. И то, что там органы продают, всякую ерунду. Поэтому самое главное, что вы в это не верите, что вы абсолютно адекватные люди, как мы адекватные. Честно говоря, мы здесь были под оккупацией, уголовной оккупацией, понимаете, на Донбассе. Здесь и выборов никогда не было. Это было только одно название выборов. Была фальсификация сплошная, понимаете. Эти князьки из-за чего?